Всем здравствуйте! Сегодня у нас в ремонте Nissan Almera с передним правым ударом. Весь удар пришелся параллельно лонжерону правому. Досталось направляющей крыла, телевизору и подфарной железки. Железку эту будем менять, телевизор вытягивать, направляющую крыла тоже. Хозяин тут уже все разобрал, каких-то дырок насверлил, сказал, что мне так будет легче, подумал он. Повреждения все в основном остались здесь спереди. Будем вытягивать, заваривать чужие просверленные отверстия, доводить до ума. Начинаем ремонт.
такой промежуточный результат у нас получился. Собрали машину перед покраской, чтобы убедиться, что все зазоры соответствуют нормам. Теперь разберем машину опять и отдадим малярам красить. Вот такой конечный результат у нас получился. Заменен бампер, крыло, капот. Ждем хозяина отдать машину. Всем до свидания.